Приветствую, друзья! Сегодня видео ремонта, даже не ремонта, это больше обслуживания вот такого вот монитора. Интересен этот монитор тем, что он довольно старый. Это один из первых мониторов на украинском рынке, когда они начали появляться. В 2005 году был произведен и куплен в том же году, в декабре месяце. Я себе на Новый год сделал тогда подарок, купил этот монитор. Тогда они стоили довольно дорого, мне пришлось продать старый компьютер, старый монитор, там полностью весь комплект продал, обновлял системник и купил себе вот этот. Так, производство Малайзия и дата сентябрь 2005 год. Монитору 16 лет, все 16 лет он работал, никаких с ним проблем не было, ни разу я его не вскрывал, ничего с ним не делал. Какое-то время назад появился небольшой такой свист в блоке питания при выключенном мониторе, так еле слышен, но это не мешало работе. Я просто решил его вскрыть, так сказать, для профилактики, проверить электролиты и неисправные заменить. Подсвистывание — это и так понятная причина, что это электролиты, но интересно их состояние. Собственно, я решил и снять это видео, показать, как подобные мониторы разбираются и проверить состояние электролитов, показать, что с ними произошло за эти 16 лет. Вскрывается монитор путем поддевания наружной рамки со стороны экрана. Использую для этого пластиковую лопату. Переворачиваем монитор. На мейнборд конденсаторы эти я трогать не буду, так и они останутся. Процессор Samsung. На первый взгляд все конденсаторы хорошие, ни одного вздутого нет, и этот нормальный, все хорошо. Сейчас я каждый из них выпаяю и проверим на SR-метре, посмотрим их состояние. Один из конденсаторов 1000 микрофарад 10 вольт, немножко подсохший. Второй. Пол-ома сопротивления, это многовато, и тоже емкость на 100 микрофарад меньше. Нашел я конденсаторы 2200 микрофарад на 10 вольт. Проверяем. Этот вполне нормальный, ESR по нулям. Этот и поставим. 105 градусов. Такая фирма Tiapo. Сейчас мы их и поставим. Также 700 микрофарад. Все три конденсатора такие 820 на 25 имеют емкость 700 микрофарад, на 100 микрофарад меньше. По ESR они нормальные, но по емкости немножечко подсели. Это не страшно. Так, 330 микрофарад 10 вольт, ESR 0,2 Ома. Это многовато. ВЛОС 4%, также мы его заменим. Практически все электролиты я заменил, осталось два старых и банка сетевая старая. Как вы видели, они нормальные, но видно, что они немного поработали, сопротивление у них ESR увеличилось. Эквивалентное последовательное сопротивление. Параллельно электролитическим конденсаторам я добавил керамику для того, чтобы улучшить подавление высокочастотных помех на выходе блока питания. Монитор в режиме ожидания, никакого свиста нет, все работает как надо. Проблема с подсвистыванием полностью ушла, сейчас монитор работает как новый. Всем, кто смотрел это видео, спасибо за просмотр и до встречи на канале.